Підписуємо на канал «Мої бамбіні живуть», ми будемо на нових санках кататися мої. Поїхали в путь на горки. Как санки тащатся у тебя? Садись. А ну садись, папа тебя повезет. Ноги ставь. Ноги ставь. Ноги ставь, Ян. Ян просто много кушал сегодня. Давайте на дорожку выйдем и там будем, да? Пошлите на дорожку. Ян, ты что, идти не можешь? Что у тебя, а что у тебя там за лопата? А? Что за лопата? Смотри, ветки, выходи. Иди садись к папе на санки, быстро. А то сейчас девочка чужая сядет. Тебе не холодно? Тут столько снега, да, Ян? Я только что провалился. Да. Садись. На свои крутые санки. И ножки ставь туда наверх. На, пап. Ух ты! Поехал. Короткая веревка. Ку-ку! Круто тебе, а я иду пешком. Ничего себе, как ты быстро пригнал сюда. Ян, ну расскажи нам, это было классно? Да. Тебе очень понравилось? Да. Ян, мне очень понравилось, как ты тоже ездишь. Как будто ты всю жизнь за ними уже сидел. Так, Ян, теперь знаешь, что надо делать? Ян, ты знаешь, что теперь надо делать нам? Надо. Вот туда вот пешком давай идти. Нет, ты сам, ну, иди в лоб. Потом я. Давай, получи. На. И теперь, прикиньте, в самый... А я-то что с вами спускалась? Вот Дунька. Вот золотые. Тащи свои крутые санки. Ян, ты представляешь, как это далеко тащить надо? Ты посмотри наверх только. Бедный наш мини-бомбини. И ты потом развернулся, я видела еще. Это было здорово. Не. Можно я на них тоже попробую? Ты мне обещал. Вот жодина какой, не дает теперь санки никому свои. Мы будем с папой на лепешках ездить. И ты прям на этой горке аж подпрыгнул, да? Класс. Я сильно разгоняюсь, а здесь не тормозишь. Потом ты будешь подлетать здесь на санках.
Диан, я ще не доконю. Тормоза не забирай, не забывай. Вон наша машина. А ну я давай-ка в снег сюда. Эй, заворачивай. Снег заворачивай. Давай. На, держи, мама. Рули. Папа тебя будет толкать. Нет, ровно. Вы что-то поехали не по тропинке, а по самому снегу. Вон же ж тропинка вниз есть. Папа проваливается, и он едет. Папе не повезло, Яну повезло. Дерево ж не врежется. О, и прям дерево. Давай, только тормозить не забывай. Прям к машине приехал. Это мы с папой только пешком ходим. Не сломайте. Тормози, тормози. Ой-ой-ой, Андрей, тормози. Да сваркуль. Это ты такую дырку сделал, Ян? Ян, да что ты сделал дырку? Да ладно. Нет, не ты, да? Озердох. Ты? Ничего себе, какая дырка. Класс. А вторую ногу теперь куда? Сейчас провалится вниз дырка. Я проваливаться буду. Говори нам всем пока. Всем пока, до новых встреч. Подписывайтесь на канал Бить-Бобить. Всем пока. Пока. Кто-то провалился. Пока-пока. Давай мне тебе тарелку.